Добрый день, друзья! Хочу поделиться с вами своим вариантом камина с железной топкой, который впоследствии будет обкладываться кирпичом. Камин сделан по проекту так, как будто он сложен из кирпича. Все объемы соблюдены. Состоит из двух частей. Отдельно зонд, отдельно топка. Все сварено из четверки. Как видно, что варил из того, что было. Дымоход. Установлена здесь 200-я труба, стенка, по-моему, 12 миллиметров для улучшения тяги при разогреве. Потом далее идет внутри труба с нержавейки, диаметр 200. Сверху одет кожух с цинка диаметром 300. Внутри уложена минвата. Делал дымоход через стену, поскольку через крышу делать не вариант. В самый край крыши. Потом очень долго буду заделывать. В следующем видео покажу, как это выглядит на улице. Вот. Так, далее. Многих смутит, что здесь установлен гипсокартон, что очень близко. Буквально на днях мы протапливали камин пару часов. Эта стенка даже не нагрелась. Но впоследствии здесь будут асбестные листы установлены. Так, далее. Что у нас внутри? Соблюден зуб дыма. Установлен шибер такого образца. Без этого зуба дыма как таковой тяги не будет. Проверено и испытано. Шибер закрывается плотно, без щелей, без зазоров. Поэтому теплый воздух из комнаты не уходит. Внутри все отделывается. Впоследствии будет отделываться шамотным кирпичом. Понаружи облицовка, наглиняный раствор. И сама дальнейшая отделка будет также с гипсокартона. И все это будет отделано асбестными листами. Дымоход не греется абсолютно. Слегка теплый даже после 2 часов работы камина. Камин не дымит. Замечательно работает. Тяга восхитительная. Камин открытого типа, без дверцы. Будет установлена впоследствии просто каминная решетка. Понаружи камин будет отделываться такого рода кирпичом. Еще пока не придумал до конца. Дальше будет видно, что из этого получится. Сейчас приступаю к отделке камина снаружи, бока. Что из этого выйдет, я не знаю. Я не каменщик, я сварщик, поэтому посмотрим, что будет дальше. Если кого-то интересуют размеры, поделюсь, не секрет. Идея сделать свой камин. Вообще, мечта камин была сделать давно. Поездил по магазинам, посмотрел, что как стоит. Цена, конечно, не обрадовала. И сам размер топки очень, очень миниатюрный. Я не знаю, там на одну дровишку, что ли. Это не камин, это бутафория. Камин должен быть камином, он должен быть открытого типа. Никаких стекол, никаких дверей. Просто правильно подобранные дрова, правильно сложенная или сваренная топка с отличной тягой и хорошая каминная решетка. Все, вот залог успеха. Посмотрим, что из этого получится дальше. Все. Всем спасибо за внимание. Дальнейшие работы буду выкладывать. Если кому интересно, подписывайтесь на мой канал.